Давайте тепер проговоримо про наші відносини зі сполученими штатами Америки та заяви так свіжі від Трампа. От він зокрема сказав про те, що цього тижня Україна та Російська Федерація не сподіваються, що підпишуть угоду. Відомо так про те, що якби буде зустріч у Лондоні, і власне які е, вимоги звучать так е, у змі. Зокрема, мова йде про те, що Сполучені Штати Америки пропонують мирний план, який передбачає заморозку, так е, відміну так, якби вступу України до НАТО, і а також визнання з. Е, Сполученими Штатами Америки, Криму російським. Все це, от, як ви вважаєте, чи дійсно Сполучені Штати можуть на таку на саме на визнання Криму російським, як ви вважаєте? І в принципе тоді про що Трамп говорить, якщо він каже, що цього тижня може бути підписання угоди? Ну, в мире несколько чудиков стран, которые признали в том числе какой-то контроль над Крымом. Ну, от этого ж ничего не поменялось. Ну, если даже Соединенные Штаты, это же опять только Штаты, признают Крым российским, от этого ничего не поменяется. То есть это не поменяется его принадлежность к Украине. Это, это наша территория украинская, и неважно, признание или не признание какой-то страной не поменяет наше отношение к действиям как таковым. Поэтому немножко непонятно, откуда вообще-то эта генерация таких мыслей берется. Понятно, может быть, как-то показать России участие. Ну, это тоже может быть такая информационно-психологическая спецоперация, потому что сейчас американцам от России очень сильно нужно давление на Иран. У них идет, думайте, они сейчас решают нашу проблему. Они решают иранскую, иранскую, израильскую проблему, иранского происхождения, так называемого. Там впереди 5-6, на выходе 5-6 ядерных боеголовок и будут пытаться выдавить этот обогащенный уран в Россию, как в свое время в 1994 году американцы выдавили наш, наше ядерное оружие в Россию. Вот сейчас опять те же американцы будут выдавливать ядерное оружие в Россию, та, та же самая, как иранцы упираются. Они на нас посмотрели 30 лет назад, поняли, к чему это может привести, и все, естественно, будут упираться. Естественно, это давление надо и очень важно чтобы его оказывали как минимум с двух сторон, со стороны Соединенных Штатов на Иран и со стороны России, так как у них есть там свои отношения, по крайней мере, согласно договору о взаимопомощи военных. И для того, чтобы россияне давили сильнее, так сказать, они могут такие реверансы в сторону России делать и рассказывать, что вот мы пытаемся из Украины выбить хоть что-нибудь, ваше слово. Вот это, скорее всего, вот именно этот посыл. Дело в том, что никак без изменений в Конституцию, без референдума, без двух сессий Верховной Рады признать Крым российских невозможно. А это технически невозможное решение. Ну, то есть, ну, просто не, это просто нереально. Потому, неважно, что там не там себе американцы надумали. Если признают, могут, технически могут, они могут там себе где-нибудь нарисовать. Конгресс вряд ли признает. Сам президент может, в принципе, где-то там три, три, слова сказать, своих где-то что-то, какой-то указ дать, но не более того. Ну, последуют определенные действия на эти, на эти указы по отношению к американцам в том числе. Вплоть до, до присоединения Аляски к, к Киевской Руси, если кто-то забыл, Аляска это вообще-то русская земля. А Русь это такое дело, растяжимое, так сказать. Киев стоял, Москвы еще не было и в помине. Болот, наверное, тех еще не было, Киев уже стоял. и уже стояло. Почему американцы за Аляску в Москву деньги понесли, до сих пор непонятно. А если бы они в Киев деньги понесли, было бы понятно. Значит, киевляне денег за Аляску не получили. Аляска киевская, то есть украинская. Ну, По-разному уж можно подойти. Таким горбатым подходом, как это делают американцы, к признанию Крыма российским. Также сама Аляска это украинская земля. Не говоря уже о том, что Зеленый Клин, Сахалин и весь этот Амурская область, это вообще одна из сильных украинцев, еще сто лет назад на была. Потому это такая игра, это крышка Пандоры, вряд ли американцы откроют, по крайней мере. От, а идеи они, конечно, могут. Там есть вопрос, вот в этой подаче, по крайней мере, контроверсивный довольно-таки вопрос, связанный с Запорожской атомной станцией. Да. То есть, да, взять под контроль, чтобы американцы взяли под контроль Запорожскую атомную, запустили ее, раздали электроэнергию в Украину и на оккупированную территорию, и, на, и в Россию в том числе, до, до Ростова. Они сейчас там тянут некоторые линии. А вот этот, это довольно-таки серьезная проблема для нас будет, если по этой пути кто-то вообще пойдет. Первое, это самая большая атомная станция в Европе. 6 реакторов, 6 гигаватт электроэнергии. Второе, на данный момент электроэнергия с этой запорожской атомной нам в Украину на неокупированную территорию, она нужна только Пинчуку, для того, чтобы запустить два ферросплавных завода, Никопольский и Запорожская. Больше она, в принципе, не нужна. У нас иногда избыток электроэнергии, неясно, куда ее девать. У нас нет балансирующих мощностей тепловых электростанций, гидроэлектростанций достаточно для того, чтобы, допустим, удержать, удержать мощности или частоту еще от подключенных некоторых блоков. То есть она на данный момент, Запорожская атомная станция, нам в качестве генерации не нужна Украине. Она нужна россиянам, потому что надо Крым запитывать, надо оккупированные территории запитывать, Донбасс, до Ростова тянуть электроэнергию, там есть определенный недостаток. То есть это российская тема, а вот как ее запустить под оккупацией, они ее точно не запустят, МАГАТЭ не, раз, не разрешит. Потому идея о том, чтобы взять ее под контроль американцами, а МАГАТЭ тогда может разрешить самой да, станции, это нужно россиянам и Пинчуку, ну вот, вот, два интересанта: Путин и Пинчук. Оба П называют. То есть эту, эту тему надо к, к, к ней очень так негативно относиться, сразу и, и категорически ее на взлете сбивать. чтобы вот даже мысли никакой не было. Запорожскую атомную станцию запустим после деоккупации. оптимальный вариант ее запускать, когда фронт от нее отодвинется километров на 300. А это практически до, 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 Донбасса, до Азовского побережья, то есть это освобождение Запорожской и Херсонской области. По-другому, но ну, абсолютно никак. А выход из НАТО, та же самая, кстати, та же самая, та же процедура, как и э, передать Крым россиянам. Опять же, две и, и перенду, ну, из области фантазии. Потому, ну, пусть пофантазируют. Там в основном в Белом доме сейчас Фантасти адкуда то на ну, ніж на Марс там забрані, ну вопросов ні смаска в місті. Тось фантастіка другого варіанта Чукела говорить, що у Лондоні перше питання, так це яке розглядатиме це, це повне все жне припинення вогню у повітрі, на воді, а також на суходолі. Ну тобто є вірні, що можуть щось підписати цього тижня у Лондоні. Могут однозначно. Дело в том, что уже ж это показали, сдачу наших интересов, начало капитуляции, а произошло в Саудовской Аравии. Фантастическая четверка, которая, которая туда носилась, помните, да, там эти были от, от Умерова до Полисы. Они же подписали тогда, так сказать, обеспечение безопасности от ударов украинскими средствами поражения российских нефтеперерабатывающих заводов, российской нефтянки и Черноморского флота. Ни один дрон, ни одна ракета за это время не ударила по российским тылам. То есть этот механизм уже, за капитуляция Украины уже запущена банковой. Вот до какой степени условия капитуляции они могут дальше прорабатывать. То есть они могут что-то еще дописать, допустим. Но это все, чтобы они не писали, это будет все направлено как раз в пользу Москве. То есть оставить российские войска на нашей территории – это капитуляция. 20% нашей территории сейчас под контролем Москвы. Любая остановка боевых действий – это практически капитуляция с потерей суверенитета, территориальной целостности и основной неприкосновенности нашей, нашей страны. То есть вот то, что теря... уже потеряно, практически вот после решения у саудитов месяц назад, мы уже потеряли суверенитет и неприкосновенность страны. Это то же та же самая картина, как была в 2022 году, когда нам вот эти товарищи израильтяне притащили этот договорняк в Стамбул в 2022 году, тогда Абрамович вместе с Беннетом пытались просунуть такого же рода идеи. Вот эта идея сейчас опять только с помощью еще третьего израильтянина, только уже Виткова, уже пытаются просунуть, они пытаются просунуть ее через Лондон, если могут, однозначно могут. Чему это приведет? Ну, к дотягиванию боевых действий, однозначно, к нашим потерям, к следующему этапу захвата Украины и невозможности выполнения такой задачи как таковой. Еще раз повторюсь, полторы тысячи километров фронта э, стоит примерно полтора миллиона войск с одной и с другой стороны, невозможно, не разведенных, их невозможно остановить боевые. Потому так, э, это похоже э, на очередную политическую игру, не более того. Вот ее хотят доиграть, скорее всего. И вот эти очередные какие-то вбросы, они к этому, скорее всего, ведут. Либо кто-то хочет уйти, допустим, как тот же Та же Америка. Либо, допустим, дожать, как Путин. Путин хочет дожать какую-то ситуацию. Но Европа, естественно, Украина в составе Европы будет выдерживать свою позицию. Обязана, по крайней мере, выдержать свою позицию. Сохранение суверенитета территориальной целостности. Почему? Потому что нет другого механизма. Я уже показал на пальцах. Это невозможно. Потеря суверенитета территориальной целостности, неприкосновенности с точки зрения юридических механизмов невозможно. Без змінення в Конституцію, а і в Конституцію невозможно на даний момент внести технічно. Роман Григорович, опозиція А Путіна і власне, як Путін, як ви вважаєте, може відреагувати так на цю пропозицію? Ну тобто йому наразі, от потрібно це необхідно, якраз заморозка, бойових дій подіючі лінії. Оперативная пауза ему однозначно нужна, но он на нее уже пошел. Они уже, то количество сил, средств, которые используют, в основном это те резервы прошлогодние, полностью пытаются использовать, они уже накапливают новую технику, боеприпасы, идет накопление под летнюю военную кампанию. Он может пойти, в принципе, на неделю, на месяц даже может пойти на остановку, вот такую, как была на, на Пасху. Вот, примерно на такую же: то есть оперативная пауза для увеличения нахождения, увеличения плотности войск до линии боевого соприкосновения. Для него это важно однозначно. Наступающая армия, еще раз повторюсь, им это важно, если будет нужно, и если лягут на стол аналитические записки спецслужб о том, что это нужно сделать, они это однозначно сделают но на определенное время, для того, чтобы накопиться и сильнее ударить. Ну, как это было в понедельник, только увеличьте это на то количество времени, на какое будет остановка боевых действий. Будет такое же самое давление, как сегодня с утра. Ночью.